История стала легендой. Легенда превратилась в миф. Темный властелин Саурон тайно создал единое кольцо, способное править всеми. Кольцо кануло в безвестность. Снова сгустился мрак над лесами Земли. Его подобрало самое неожиданное создание, которое только можно представить. Саурону нужно это кольцо, чтобы снова заполонить все земли тьмой. Что мне делать? Кольцо надо уничтожить. Кольцо было отлито в огне Роковой горы. Там всегда начеку не спящее зло. Саурон собирает у себя все зло. Ищут кольцо и убьют того, кто несет его. Поторопись! Рода! Другие найдут менее опасный путь. Мой меч с тобой. И мой лук тоже. И моя секира. Это бремя выпало тебе. И если с ним не справишься ты, не справится никто. На службе нашего врага много шпионов. Птицы, звери. Что-то назревает. Я чувствую. Быстро с дороги! Укрытие! И запомни, Фродо, кольцо стремится вернуться к своему хозяину. Оно хочет, чтобы его нашли. Будем надеяться, что наше присутствие останется незамеченным. Они близко. Надо повернуть назад! Нет! Я хотел бы, чтобы не было кольца. Прочь, демоны! Чтобы ничего этого не было. Ты хранитель кольца, Фродо. Хотите хоббита? Идите, возьмите.